Здравствуйте, телезрители Кидджил ТВ. Сегодня у нас в гостях Сергей, первый человек, который полетит на Марс. И мы возьмем небольшое интервью. Скажите, Сергей, как вы пришли к этому? Это моя детская мечта. Я с детства увлекался астрономией, потом увлекался космонавтикой еще в школе, ходил в кружок по авиации, по астрономии и космонавтике. Вот. И появилась такая мечта стать космонавтом. Эта мечта направляла мою всю жизнь, потому что я решил не от этого а не отходить, поступил в киевский политех на специальные системы управления летательными аппаратами и комплексами. Это факультет авиационных космических систем. Изучал системы управления летательными аппаратами, ракетами, спутниками, Есть ли жизнь на Марсе? Сейчас, yeah. как like... ну ученые упорно ищут эту информацию, пока мы нашли ответ на то, что есть вода, за состоянии в гонки содержится. Также есть ответ на то, что раньше Марс был теплой планетой и была вода в этом состоянии. Была ли жизнь, пока мы ответы не нашли. Если жизнь сейчас на Марсе тоже не нашли. Если она есть в какой-то форме, то, скорее всего, в самой простой и где-то в глубоком метрах планеты, в